Ну а подавать клюшку тоже игроку, игровую тоже, наверное, тут надо считать правила. По мерку прикрутить. И все будет плюшка. 0-0, 0-0. До сих пор нет паузы. Неужели арбитр не заметил, что ключка? без черенка. Ой, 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 ой. Денисенко Юрий, 91 номер. И Денисенко Алексей также принимает участь. 23-й, так я по памяти. Кирилла Бойко, Бойко. 69-й, Кидок. Уже без паузы играют. Игрок повинен дать свою клюшку вратарю. Не, я думаю, это тоже спорный момент. Сергей Павлович. Как это? А куда ж поломанную? Поломанную в любом случае бросит налет. Она может нанести травму в потому что щепки и и иголки торчат. Счастливый Максим. 4-3-6, без паузы играю. 4, 5 хвилин, наверное, уже так. 0-0. Странно. Какое же правильное решение здесь. Даже орешек не знаю с Валентиновича. Решение. Какой толчок был. Был спину, Матрос пишет, я прав 100%. Матрос всегда прав, на 200. Сергей Павлович. А еще какие мнения будут? Глядачи. Валерий Иванович, где вы, арбитр? В категории. Свисток. Вот сейчас будем разбираться. Давайте что если клюшки у Олега нет, что он будет дальше тогда играть а с Где у него клюшки? Где, она сломалась? Ну вон черенок, он прячет сейчас, и не совсем видно. А сама лопата это... А сама... Лопата целая, Ну, да.